Невероятная история произошла с Еленой Малышевой. Она поделилась эффективным способом лечения кашля, который действует уже после первого применения. По словам известного врача, этот простой домашний рецепт показывает потрясающие результаты. Неудивительно, что фармацевты не хотят, чтобы вы знали этот секрет. И из-за их жалоб это видео может стать недоступным. Поэтому этот и многие другие полезные рецепты я дублирую на своем канале. Ссылка в шапке профиля. Нам понадобится 1 яичный желток, 1 чайная ложка сливочного масла, 1 чайная ложка меда, 1/2 чайной ложки пищевой соды, 1 стакан теплого молока. Елена Васильевна объясняет, что все компоненты нужно тщательно перемешать и выпить залпом перед сном. Для усиления терапевтического эффекта можно повторить прием напитка утром натощак.